Ежегодно интернет-трафик растет на 314 тысяч %. Три самых дорогих бренда на земле в эпоху до интернета в порядке убывания: Marlboro, Coca-Cola и Budweiser. Если капнуть на Скорпиона алкоголем, он тут же сойдет с ума и ужалит себя до смерти. Каждый 8-й американец когда-либо работал в Макдональдсе. 70% всех проданных в мире лодок используются для рыболовства. 300 лет назад средняя продолжительность жизни египтянина составляла 30 лет. Во сне вы сжигаете больше калорий, чем при просмотре телевизора. В 1778 году в Париже было модно носить на женской шляпке громоотвод. Сельдерей содержит отрицательное количество калорий. На то, чтобы его съесть, нужно больше калорий, чем в нем содержится. В 18 веке английские игорные дома держали сотрудников, чьей единственной задачей было проглотить игральные кости в случае полицейской облавы.